Украина, она многонациональная страна, как вы это лучше меня знаете. И она интересна тем, что вот разные нации, они вносят свою такую палитру, э, можно сказать. Книги очень важны. Еврейский народ называют народом книги. Мне кажется, вот какая семья, так и дети, вот какое отношение у родителей, да, какой характер у родителей, все равно дети вот ближе, ближе, ближе к этому. И тем детям особенно, которые хотят учиться ехать в Польшу, то я говорю, дети, вы должны знать и свою историю, вот, и знать историю Польши, потому что поляки они знают свою историю. преподаю литературу, грамматику, и дети, они занимаются вместе. Я их не делю, там, мальчики отдельно, девочки отдельно. У нас э, не столько класс, как семья. У чеченцев как? До пяти лет ребенок, э, его лелеет, ему все дозволено. А потом до 15 лет ему отношение, как можно сказать, к слуге, с ним не сюсюкаются его, вот он вот строго очень. А после 15 с него спрос как взрослого человека. Здесь другое общество, но тем не менее я в них не ощущаю, что они как-то отходят от норм, рамки, они чувствуют, уважение у них есть. Вот чувствуется в них вот этот вот менталитет, он чувствуется, вот, мне кажется, это как-то генетически вот идет эта связь. Мы же в школе тоже не учимся, Ой. да? Здесь в ну, да. школе ага. это надо запомнить. И мало того, это а -а -а. надо использовать. Я всегда говорю, что дети ни в чем не виноваты. Ругать надо родителей. Все от них идет. Они на них смотрят. Не столько меня слушают, как смотрят на своих родителей. Семья это крепость. Так я и своих детей воспитываю, которые ко мне ходят мы несем уже не себя, как Тамару я представляю, а я представляю чеченских женщин, а вы представляете чеченских детей. Ваш поступок отражает поступок не отдельного мальчика или девочки, а поступок целой нации. У меня есть вот подруги украинки. Мы, естественно, что у нас главное? Это кухня, конечно. Я, возможно, у них научилась правильно варить, невозможно, а точно борщ, потому что я его не так варила. Оказывается, я вообще борщ не варила. Это был не борщ. Но я считала, что я его варю. У нас есть пословица, она мне очень нравится. Портится мужчина, портится семья, одна семья. А портится женщина, портится нация. От женщины в социуме зависит очень много, потому что она воспитывает нацию, она воспитывает общество. Дедушка Теодор Бонг проживал на территории Львовской области. Там он познакомился с украинкой, нашей бабушкой, и они создали семью. И дед, если он встречал поляков, вот, то он с ними приходил на польский язык. И я говорю, дедушка, а почему? Он говорит, а мне так проще объясняться. Дедушка нас учил польскому языку, нас с сестрой, у нас он считать обязательно учил. А мы же были дети, а нам же хотелось воли. И хотелось нам этого всего учить. А это, а, это нас это когда мы работаем. Mm -hmm. Mm -hmm. Да, да, это мы вечера 15, устраивали, да. ты помнишь, это... елки, да. детки стихи рассказывают. Все традиции, как на Украине, так и в Польше, да? Польский язык, он нелегкий он принадлежит к семи самым сложным языкам мира. По-разному надо подходить в обучении, потому что девочки не более усидчивые. То, что им непонятно, они сядут, 150 раз прочитают, и они таки это выучат. Мальчиков надо брать интересом. Вот. То есть их надо заинтересовать, и они сами все найдут и выучат, если им это будет интересно. Самая благодатная почва ⁇ это пятый класс, потому что дети только начинают изучать польский язык, для них это, знаете, какой-то экзотический язык, но, значит, интереснее старшеклассникам, потому что у них уже есть база заложена. Но дети, вы должны принять за должное, что поляки – это люди, у которых все наоборот. Вот, например, мы с вами сидим на стульях, а по стуле, знаете, как по-польски – кшесво. И вот, понимаете, вот таким вот образом я стараюсь заинтересовать детей. У нас, как видите, очень много польской литературы в нашей библиотеке, но это, конечно, сложно еще ребенку все это прочитать. Но когда дети пишут рефераты, то я их прошу, чтобы они их материал искали не на русских или украинских сайтах, а потом загоняли в переводчик и трудно читаемо переводили, потому что там вообще невозможно понять, что он на переводил, а чтобы они искали на польских сайтах. Я участвовала в одном мероприятии в Варшаве. Это был такой была конференция, посвященная истории Польши. Я узнала тогда о Волынской трагедии. У нас вообще не принято об этом говорить. А вот поляки, они через себя пропустили это все. И я думаю, что поэта бы не говорили на польском языке. Просто боязнь вот это присутствовала. Родилась я, выросла в Грузии. Но школа у нас была армянская, потому что район, вот где мы жили, жили одни армяне. Ну, не одни, может, 99% армян. Тут, тут уже мы, конечно, стараемся воспитывать детей по нашим традициям, потому что вы же понимаете, естественно, живем на Украине. Надо, чтобы дети знали и украинские традиции, и, и не забыли армянские традиции. Семьи, с которыми мы дружим. Мы, если мы младшие, значит мы обязательно должны прийти в эту семью, обязательно поздравить семью. И эта традиция у нас не, не только с 31 по 1 или 1 числа, и 2, и 3, и 4, и 5, и 6. Вот 6 дней у нас этот праздник. Стол обязательно должен быть накрыт, потому что без предупреждения в любой момент могут прийти в гости. На столе много всего должно быть. вот в прямом смысле слова много всего. Ну традиционная долма, которая из виноградных листьев, это твердо могу сказать, что в каждой семье есть на новый год. Армянская община в 2006 году открыла воскресную школу. Туда пришло очень много детей. Тогда меня назначили директором школы. Я вела хореографию. Не профессиональный хореограф, не профессиональный танцор, но я вела. У нас был коллектив. Есть у нас танец кочарей который должен знать каждый армии. Право, повыше ручки. Молодцы. Два, три. Прямо смотрим. Смотрим прямо туда. Силу показывает, как совместность показывает, поддержку показывает, дружбу показывает. У нас есть уже свой уголочек, где идут вот ремонтные работы. Скоро, я надеюсь, что откроется этот ну, наверное, твердо можно назвать центром, армянским культурным центром можно назвать, где и маленькая часовня строится, где и хачкар есть, во дворе стоит, ну и классы, актовые залы. Горит в душе все армянское, но живя и уважая народ, уважая страну, любя страну, я... Вот, вот, ну, армянская украинка, наверное, или украинская армянка, вот что-то вот между ними. Мои предки все евреи, до единого. Даже в те годы, когда это скрывалось многими, в нашей семье это никогда не скрывалось. Воспитали нас так, что мы этим гордились. Мои бабушка и дедушка по маминой линии дедушка. У него была Тора настоящая на иврите, но она пряталась всегда от нас. Он ее скрывал. Он знал иврит, он умел читать, он знал молитвы. Она хранилась в каком-то шкафу. Мне хотелось ее найти, и я ее не нашла. Есть анекдот. Какая разница между еврейской мамой и арабским террористом? С еврейской мамой договориться нельзя. Ну я по себе это чувствую как-то. Бабушка была очень, очень папина мама ну, властная такая женщина. Моя мама помягче была, но тем не менее ну, не уступала и я как бы мягкий человек так на вид и кажусь всем очень такой ну, легкой и слабой, но мои дети знают и мои студенты тоже знают когда они подписывают мне открытки поздравительные, они пишут «самой настойчивой». Они не пишут там «самой любимой», «самой, там, самой настойчивой». У меня двое детей, у меня дочь и сын, и они себя ощущают евреями самыми настоящими. Я очень счастлива, что я все-таки дочь родила, и это уже настоящая еврейская линия. Сейчас мы находимся, это еврейская община, которая называется Хесетхана, здание само называется Бейт Грехем, и здесь мы приветствуем всех. Тут бывают замечательные концерты, на которые мы можем пригласить своих друзей, друзей разных национальностей. Моя национальность – это мое благословение. Это для меня очень важно. <music> ну чтоб люди услышали, что пою, мои любит друзья, мы об этом веселиться. пошли. И не матову манаем, ше ветахим гам яхат. И не матову манаем, ше ветахим гам яхат. И ней матов. Sebe tachimam ja zo. когда начала преподавать польский язык, я поняла, что некоторые слова, вы понимаете, более точные в польском языке, чем в русском. И потом настолько к ним привыкаешь, что уже, когда хочешь сказать, вот точное слово подобрать, а оно польское традиции передаются вот больше вот, ну, от женщин. Мы получаем все все, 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 знания, можно сказать. Меня никогда в жизни не обозвали, никогда никто не посмел сказать, что ты не такая, как другие. Мне настолько это, ну, видимо, чувствовали эту гордость мою, и меня нельзя было оскорбить. Я не скажу, что в чем-то там какой-то негатив был, из... Только из-за того, что я чеченка или у меня другая нация, мне такие не встречались. Могу прям смело сказать, у меня теплые отношения и думаю, что так и будет.